Всем привет! Сейчас будем делать декоративный камин. Я тут набросочки себе накидал. Сейчас будем распускать фанеру. Фанера 10. Ну и дальше по ходу событий уже будем смотреть, как будет все получаться. Так, вот я напилил элементы все. Сейчас будем приступать к сборке.
основания. То есть прошли шпаклевкой. Сделали типа как под камень. Подшкурили это все дело. Дальше покрыли обычным столярным ПВА клеем, чтобы это все держалось. Ну и, соответственно, сейчас сверху покрыли краской. Ждем, когда это все будет высыхать. Завтра, может быть, какие-то корректировки сделаем. Это уже такие мелочи будут. И завтра к вечеру, наверное, будем пытаться это все собрать воедино, так как это уже на следующий день отправлять. Так, сделал вот такое вот приспособление. Руки еще не доходят сделать себе фрезерный стол. Купил вот такую вот фрезу. Сделал упор. Делаю вот такие вот пазы. Мне надо сделать вот такие вот колонны. Сначала думал сделать на обычный косой срез и склеить. Но что-то так подумал. Так будет надежнее. Здесь сделал. Сейчас с другой стороны надо паз сделать и соединить это все. Такие вот получились колонны, точнее типа брус. Это вот два крайних. Я стыки немножко прошелся, там были мелкие такие поры, прошелся шпаклевкой. Сейчас это все сохнет. Это вот будет два крайних. Это вот будет между ними средняя колонна. Осталось на них еще брошировку сделать. На вот этих я сделаю. Это будет верхняя часть трапеции, такая небольшая. То есть собираться из, господи, как их называют, забываю все время. С панелей вот таких вот. Это будет средняя часть между ними. Тоже здесь сделал брошировку. То есть это еще будет морилочка покрываться. И вот такие вот две части будут. Одна, вторая. Ну и они будут стоять под углом. Одна, вторая. Между ними будут эти панели. Вот так получился камин. Это вон средняя часть. Он будет сверху лежать на камине. И еще одна прям верхняя часть. Вот. Снизу потом подпилю. Вот так вот. Брошировка, она все смотрится.